Виски Black Rum. Там, где свої. Все же что-то с ним не так. Операторам строго запретили снимать Трампа с его правой стороны. Но фотограф успел сделать один кадр, что на снимке. Язык Трампа – его же враг. Хотел сказать, что закончат войну за 2-3 недели, но сказал то, что сказал. Невероятно, но Пентагон поблагодарил силы ПВО, которые сбили 3 американских самолета за один день. Иран бьет по самому важному. Его беспилотники атакуют мирные суда. Но суда эти перевозят очень нужный груз для всего мира. Богачи в панике бегут с Ближнего Востока. У них остался только один путь. Сколько стоит билет на спасательный ковчег? Путин ликует, нефть растет в цене, прогнозы, мягко говоря, неутешительные. Черное золото действительно станет золотом уже в ближайшие недели, говорят аналитики. Они оставят Украину без средств ПВО. Катар и Эмираты вслепую транжирят ракеты. Их нужно остановить. Это очень дорого, уверены в Пентагоне. И снова Путин, и снова потирает руки. Мирных переговоров уже не будет. Трамп занят другой войной. У вооруженных сил получается, оборона прорвана. Контрнаступление идет в направлении сразу 3 областей. Что творят десантники? Министр все отменяет. Теперь воевать будем по-другому. Что разработала команда Минобороны и как это повлияет на фронт? Дорогие друзья, у меня для вас новость. Как вы и просили, мы делаем все, чтобы вам было удобно смотреть новые выпуски. Поэтому наша команда создала мой личный YouTube-канал «Мир вранья». Подписывайтесь, чтобы не пропустить эксклюзивные выпуски. Там они будут уже очень скоро. Ну а прямо сейчас события и происшествия со всего мира, о которых нельзя молчать. Меня зовут Алексей Душко, я журналист. Поехали! Обратите внимание на это видео. Тут Трампа показывают только с его левой стороны. И тут тоже. И вот снова только слева. И этому есть важная причина. У Трампа подозревают сильное нервное расстройство и истощение. Президент США не выдерживает жесткого графика работы. А тут еще и проблемы с Ираном. Возможно, перенервничал. А может и болезнь, которую настойчиво скрывает Белый дом. Журналисты заговорили о новом фото, где у президента отчетливо видно красное пятно на шее или даже сыпь. Снимок случайно сделал один из фотографов, посчитав кадр неудачным. Но когда пригляделся, был ошарашен. Фото тут же разлетелось по самым авторитетным изданиям. А я напомню, друзья мои, что ранее СМИ писали о другом темном пятне на предплечье Дональда Трампа. Оно тоже было заметно на ряде публичных фотографий. Хотя президент и пытался скрыть его под густым слоем тонального крема и называл это пустяком. Но вот врачи считают это возможным проявлением возрастных сосудистых изменений. Скорее всего, это венозная недостаточность или застой крови. При этом официального диагноза от лечащих врачей самого Трампа не публиковалось. А вот Белый дом, как всегда, называл это раздутой проблемой и ерундой, напечатанной в желтых газетах. Покраснение на шее президента, замеченное сегодня во время церемонии награждения медалью почета в Белом доме, это всего лишь результат использования обычного профилактического крема для кожи. Все пошло не по плану, и теперь Трамп заложник своих же желаний. Первые потери техники и очень серьезные. Почти на $300 миллионов. Вот так вот эти деньги горели в воздухе. Это падение американского истребителя F-15. Он был сбит силами ППО только за один день. И сразу 3 уничтоженных самолета. Но в этих катастрофах есть нюанс. Военные Ирана здесь ни при чем. В понедельник во время воздушной атаки 3 американских истребителя сбили дружественным огнем совместных сил в Кувейте. Сообщили американские военные. И поблагодарили за хорошую выполненную работу. Реально, я не шучу. Истребители ВВС США были по ошибке сбиты кувейтскими средствами ПВО. Кувейт признал этот инцидент, и мы благодарны за усилия кувейтских вооруженных сил и их поддержку в этой продолжающейся операции. Но вот иранское государственное телевидение не смогло не воспользоваться таким подарком судьбы и выдало заявление, как они героически там все сбивали. Но правда, почему-то без подробностей. Иран нанес удар по одному из американских самолетов, потерпевших крушение в Кувейте.
По словам очевидцев, были слышны взрывы, когда один из самолетов, объятый пламенем, упал с неба. Миф Ирана тут же был развеян, поскольку все летчики благополучно катапультировались и после эвакуации находятся в стабильном состоянии, сообщил Пентагон. Но у Соединенных Штатов уже 6 погибших, что вызывает определенное недовольство у большинства американцев. Министру войны США даже пришлось оправдываться. Мы там ненадолго. Это не станет затяжной войной. Это не Ирак. Это не бесконечная война. Я был там и в Ираке. Здесь все наоборот. Эта операция четкая. Задача – уничтожить ракетную угрозу, уничтожить военно-морской флот. И никакого ядерного оружия. Но оправдывание министра перечеркнул президент. Язык Трампа – его же враг. Или он плохо врет, что, конечно, сомнительно, или просто проболтался. Хотел сказать, что война закончится за 2-3 недели, но сказал то, что сказал. Сонный Джо Байден отдавал все Зеленскому из Украины бесплатно. К счастью, я восстановил армию. Мы можем воевать вечно. Из региона бегут самые богатые, пишет британский таблоид Daily Mail. Изданию удалось узнать, сколько стоит улететь с Ближнего Востока так, чтобы в самолет не прилетела иранская ракета. Элиты и просто не бедные люди со всего региона едут в Саудовскую Аравию. Именно там пока работает аэропорт с частными самолетами. И билет на борт такого спасательного аппарата стоит всего лишь каких-то $350 тысяч. В Саудовской Аравии на время смягчились визовые правила, а это значит, что граждане многих стран могут получить визу по прибытии, а не заранее, что делает ее привлекательным вариантом для экстренного выезда. Но и сами саудиты тоже пострадали от обстрела. Вчера вечером иранские ракеты разнесли просто нефтеперерабатывающий завод в Рас-Тануре, один из самых больших в стране. Сейчас его работа приостановлена, и это моментально нанесло удар по мировому рынку нефти, пишет Bloomberg. Цена на нефть марки Brent выросла на 13% и превысила $82 за баррель, самый высокий уровень с января 2025 года. Но и это еще не предел. Иран делает все, чтобы обрушить рынок до самых катастрофических последствий. Вооруженные силы страны закрыли Ормузский пролив. Даже не пробуйте совать туда свой нос, предупредили власти Ирана. Каждый, кто попытается пройти, столкнется с решительным и категоричным ответом наших отважных героев в военно-морских силах. Не приходите в этот регион. И это угроза на самом деле для всей мировой торговли. Посмотрите на карту перемещения судов в проливе. Вот такой трафик был до угроз, и вот таким он стал. А те суда, что рискнули или не слышали предупреждения, были атакованы. И план иранских военных очень прост – нанести удар по танкерам, нефтепроводам и НПЗ, а также нефтехранилищам, чтобы весь мир ощутил кризис, заявил в эфире иранского телевидения бригадный генерал Сардар Эбрагим Джабари. Американцы имеют долги на $1000 миллиардов. Они жаждут нефти региона. Ни капли нефти не попадет в ваше горло. Безусловно, мир ожидает, что она достигнет по крайней мере $200. Конечно же, это вредит всему миру, вот только Путин ждет и потирает руки. Катар транжирит мировые запасы ракет для систем перехватчиков «Патриот». Они сбивают ими даже шахеды, что совершенно неприемлемо. С такими темпами запасы иссякнут всего за 4 дня, говорят в Пентагоне. То же самое происходит и в Объединенных Арабских Эмиратах. В Пентагоне недовольны. В секретных отчетах, результаты которых попали журналистам, все подсчитано. Иран выпустил по американским базам беспилотников и ракет на общую сумму приблизительно $360 миллионов. И это много, но куда больше другая сумма. Восточные союзники потратили на их сбитие до 2 миллиардов тех же долларов. И, кстати, не всегда удачно использовали ракеты. Вот что пишет Bloomberg. Соотношение беспилотников – самая острая проблема. На каждый доллар, потраченный Ираном на беспилотники, ОАЭ потратили примерно от $20 до $28 на их уничтожение. Так бездумно стрелять нельзя, это дорого и неэффективно. Интенсивность боевых действий будет влиять на объемы ПВО для Украины, заявил президент Зеленский. Очень возможно, что они просто закончатся. Но пока ни от США, ни от европейцев сигналов о сворачивании поставок не поступало. Президент действует на опережение и предлагает странам Ближнего Востока помощь.
Владимирович, вы убеждаете Путина пойти на перемирие, мы в момент этого же перемирия отправляем лучших специалистов сбивать иранские шахеды. Также президент ответил на очень важный вопрос. Отменили ли США запланированные мирные переговоры? Ведь там, где они должны проходить, теперь очень опасно. Учитывая боевые действия на Ближнем Востоке, украинская сторона не может подтвердить Абу-Даби как место проведения встречи с США и Российской Федерацией. Обновленной информации никакой нет. Встреча предполагалась в период с 5 по 8, ориентировочно с 5 по 6 марта. Встреча планировалась в Абу-Даби. Пока что из-за этих боевых действий мы не можем подтвердить, что встреча будет именно в Абу-Даби. Но, тем не менее, никто не отменял встречу. Но встреча все же должна состояться. В это верит Зеленский. Она важна и для Украины, и, видимо, для администрации Белого дома. Зеленский намекнул, что видит окно возможностей для достижения мира в российско-украинской войне до промежуточных выборов в Соединенных Штатах. Эти весна и лето могут стать самыми тяжелыми за всю войну между Россией и Украиной. Обе стороны готовы идти ва-банк. Только на фронте может решиться спорный вопрос территории. И ВСУ делают все возможное для этого. Украинские десантники освободили уже 9-й населенный пункт на Александровском направлении. Это на границе Донецкой, Запорожской и Днепропетровской областей. Ликвидировали немалое количество оккупантов и сожгли кучу вражеской техники за этот этап наступления. А это всего месяц. С началом операции, с 29 января по настоящее время, потери противника составили: личного состава – 6537, из них безвозвратные – 4355, санитарные – 2167. Взято в плен 15 оккупантов. Противник потерял 419 единиц различной военной техники. Контрнаступление ВСУ удается и на юге. Силы обороны отбросили противника к северу от Гуляйполя, пишет аналитический портал Deep State. Российских позиций больше нет в районе Злагоды, Новогригорьевки, Новониколаевки, Степового и Тернового. Это достаточно удачные продвижения вглубь российской обороны, приблизительно до 2 километров. И это тоже только за февраль. Именно тогда начались осторожные вылазки сил обороны, как только у оккупантов лягла система Starlink. Дорогие друзья, я благодарю вас за просмотр. Прошу, поддержите нашу работу лайком и прокомментируйте происшествие или событие, которое вас зацепило больше всего. Давайте вместе бороться против лжи и диктатуры. Меня зовут Алексей Душка, я журналист. Надеюсь, увидимся.